Всем привет, скажи. Привет всем. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Да, ребята, мы сделали это. Мы дошли до самой верхушки водопада. Как всегда, короче, не опаздывают. Да сухнет его карбюратор во веки веков! Будовые будни трудненько. Я остановился и не смог подняться потом. Идти пешочком. Вот как где-то. Вот, собственно, смотрите. Вот пример. Вот пример он был. Это банька. Тут две баньки. Где банька? Вот баня. Так, надо по-любому мыться в этой речке. Что это такое у тебя в руках? Гусеница. Гусеница. Ах, какая красивая. Посмотри, ну откуда такая красота у нас берется? Я не знаю. Всем привет, друзья! Сегодня выходной, сегодня суббота. Это значит что? Это значит что? Мы едем в горы! Мы едем в горы! Сегодня мы едем в горы, правильно они говорят. Сегодня горы под названием Черкасай. Ну, все это друг друга уже знают, эти горы. Все, погнали. Все, процесс начался, процесс сборки. Сережа таскать, Леша! Все, грузимся. Устали? Пошлите. Все, вот у нас... Давай, сейчас подойдем к Наташе. Девушка, что там, как? Нормально все. Мы не едем, да? Почему? Наташа не едет. Что, пойдем, Алексей, поможем там всем. С горы, детишки, косички. О, какая мощная машина нас повезет сегодня. Это какой-то непонятный вездеход, да? Что за машина это? Мерседес? Volkswagen? Lexus? Самое дорогое, короче, несет Алексей. Так как сегодня будет баня в горах. Это значит, что сегодня будет жарко там. Соответственно, надо будет охлаждаться чем? Правильно, жатецким гусем. Это не реклама, друзья. А может и реклама. А ты что несешь? Ой, кстати, да, я несу самое важное. Мясное блюдо, шашлыки, баранина, свинина. Короче, ждем архитектора одного и ВКшника. Как всегда, короче, не опаздывают. Ой, блин, сказали в 10 часов, чтобы здесь были. Но их до сих пор нету. Время уже 10:15. А вот он едет. Ой, наконец-то, наконец-то. Наконец-то приехал. Да сухнет его карбюратор во веки веков! Короче, как обычно, поход не бывает без приключений. Забыли взять чипсов, кириешек. Что там еще хотели взять? Сыр, да? Сыр соленый и курт. А вот он, Сыр соленый, сельдь. опозальщик. С укропом, короче. Главное, огурцы взяли. Все, набрали сейчас прямиком к машине, грузимся и погнали в Текели. Давай. Первая остановка в Текелях. Первая остановка в Текелях, вот, магазинчик Фламинго. Сейчас остановились. Кто что попить, поесть, купит. Я пока вот мини-обзор сделаю машины, на которой мы едем. Посмотрите, какие колеса. Может быть 40, не знаю, короче, я не разбираюсь в этом. Но просто посмотрите на эти габариты этой машины. Мощь двигателя. А какой звук этого двигателя, послушайте просто. Вот, смотри, Черкасай написано. Черкасай. Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса! Машина, ну главное внутри там как классно. Как классно. Вот, кстати, Артур, познакомьтесь. Мой подписчик. Здравствуйте. Всем привет, скажи. Привет всем. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Погнали. Все, мы добрались. Добрались до подъема. Сейчас будем подниматься на высокие горы. Смотрите, какая красота. Обалдеть. Сейчас будут интересные моменты. Сегодня мы находимся над уровнем, мира сколько здесь? Над уровнем моря Где-то два 2000 километров. Или, нет, Ну, два где-то, полтора-два. 2 километра над уровнем моря. Дети! Все машем! Я на городе! На крыше города! Давайте тикток, станцуйте что-нибудь.
Ну все, сейчас поедем на самую верхушку. Самое экстремальное место здесь. Дидар, ты с нами? Бля, можно, да? Не знаю. Если удержишь сейчас, давай. Никита, ты с нами? Ну, конечно, Никита. Да, четверо. Вот Никита молодец, берите все пример с него. Собирает мусор, подбирает. Нормально? Серега? Подожди, нас снимают. Все, ребят, все держимся нормально. Салам алейкум. Держись, поехали. Все, поехали. Ну что, ребят, как ощущения? Дидар, как тебе? Как будто на Матизе еду, да? Красивое место, очень красивое. Всем советуем именно прокатиться на верхушке. Ноги снимай на час. Давай, выбирай. Ты. Подъем. Вот здесь я, короче, на моторе. Только это... Вырежу, где я курю. Да ладно, я не буду снимать. Серег, как ты? Вот парень у нас приехал с Семея. Как тебе красота нашего Жипсуйского края? Красота? Еще какая? Ладно, давай, не буду смотреть. Алексей, как? Самое лучшее? Вот, до этого места я доехал на моторе и дальше не стал спускаться. Давай мы лучше пешком пойдем, а то, походу, поэтому остановимся. Нет, сейчас. Ой, колесо. Да, ось, смотри. Все, молодежь, спускаемся. Неохота. Спроси, где Серега, что ты? Все, мы доехали до крайней точки, где надо теперь идти пешком. Посмотрите, какая красота перед нами. Открываются красивые пейзажи красивых гор. Вон то самое место, куда мы должны спуститься, доехать, добраться. Я ездил сюда на мотоцикле, на эндурике. Вот, спустился именно до этого места. Дальше спускаться не стал, потому что там жесткий спуск. Машину оставили здесь, видимо, какая-то поломка. Видно, не видно, как ось колеса ушла в сторону. Видел чудеса техники, Оставили эту машину. но такого... Так, вам лайфхак, как спускаться по горам. Дидар, покажи, как спускаться по горам.
Надо аккуратно, потому что, видите, каменистая местность, очень опасно получить травму какую-нибудь. Поэтому надо спускаться очень-очень осторожно. Вот как Дидар. Вот, собственно, смотрите. Вот пример. Вот пример он был. Когда бежишь, сломя голову, тогда можно упасть и... Такую почву находите, тормозите его, а такой не сможете. Она же этот грунт же, блядь, нога скользит, пиздец как. Ну я вот твои маты замажу, да, брат? Не, оставь. Смотри, какой спуск жесткий. Мы идем опасно по таким дорогам, по таким тропам. По таким тропам только спускаются настоящие тигры. Серег, как тебе спуски? Вообще жесть. Крутые? Я там разгон поймал, конечно было. Тима, как? Шикарно. Как тебе с пивом спускаться? Не разлил? Нет, ни капельки не За разлил. каплю отвечаешь. Смотри, за Ни каплей. капельки не разлил. Смотри, капля всегда у нас на счете идет. Да, я, конечно, все. Дидар, как тебе с сумками спускаться? Надо было оставить, братан, за сумку. Зачем ты сумку взял, не пойму. Хуй его, я же думал, все пешком пойдут. Тима, дыхалка нормально? Выдерживает? Нормально. Алексей? Он заправляется и потом спускается, да. Вот на этом самом автомобиле мы приехали сюда. Вот. Берегите лес, ребята, от пожара. Что удалось снять? Ну что, Артур, рассказывай, как тебе? Нормально. Тут есть щенки. Какие щенки? Такие щенки? Щенки от собак? Да. Тебе понравились? Конечно, один такой Ты толстый. возьмешь себе домой одного? Не, Почему? собачка не даст. Собачка Мама их не- не даст. Ну все, Артур, рассказывай, что за лагерь, как называется, куда мы приехали? Ну, где лагерь? Как называется? Черкасай, скажи. Ну, Черкасай, да. Что, на чем вы приехали? Красота. На газике. На газике. А вот там есть щенятки. Вот там они сидят, щенятки, там их тискают. Это банька. Тут две баньки. Где банька? Вон баня еще одна. Вот, что там? Надеюсь, что там кролики есть. Договорились? Кролики есть, а пчелы? Не знаю. Это что за машина? Расскажи нам. Газ. Мы на этой машине приехали. Нет, мы не на этой машине приехали. Мы приехали на другой машине, которая сейчас уехала, правильно? Ну да. Все верно. Все, друзья мои, мы приехали на точку назначения. Сам лагерь Черкасай. Ох, как здесь дышится легко, красиво. Красивая местность. Воздух просто свежий, обалденный. Вот, кстати, наш дом 2 вечером будет. Смотрите все. Такие классные, такие вкусные. Классные. А черных я всех потискала. А рыжих еще не видно. Привет, как тебя зовут? Смотри, какая классная мордочка. Вот еще, вот залез, еще вот залез. Через года 2 ты будешь большой этот охранник, да? Ну, какие такие пухляши. Классно, да, скажи? Ох, приехали наконец-то. Друзья, кто нас погладит. Такса, потом... Такса? Такса мать, а отец Шарпей, там что-то Хаски, кого там только нет. Короче, смесь полностью, да? Носорога бегемота. Слушай, а? Ой, какие вы игривые, хорошенькие. Вот сама. Ух, какой злой. Никто не тронет этих щенков. Никто не будет обижать. Ну все, не гавкай. Мы приехали, отдохнем, завтра уедем. Не переживай, твоих щенков не тронет. Ух, какая злая собака. У нас на данный момент перекур, перекус, обед. Всем приятного аппетита. Приятного аппетита, детишки. Спасибо вам тоже. Вам тоже спасибо. Все кушаем, плотно кушаем, наедаемся, запасаемся энергией. Всем приятного аппетита! Спасибо! Обедали, покушали. Теперь время похода. Пойдем на водопад, на прекраснейший водопад. Вот наши гиды. Гоша и Александр нас поведут на водопад. Не поведусь. Ну, Александр поведет нас на водопад, покажет нам красивые места, здешние. Конечно. Довольно. По дороге на водопад. Дорога нам предстоит 3,5 километров. Надо пройти, преодолеть ее. Отснять там красивые кадры. Насладиться красотой. Красотой таких прекрасных мест под названием Черкасайское ущелье.
Какие красивые места. Надо аккуратно здесь пройти по камням. Благо у меня есть посох, который мне помогает в переправе этого ручья. Давайте по одному. Аккуратно. Под ноги смотрите, ребята. Так, надо по-любому умыться в этой речке. В этой прекрасной горной реке. Сейчас баня yapıyorsun bak. Olsun su meç. Горный. О, Классно. Как здесь офигенно, как здесь красиво, как здесь дышится легко. Свежий воздух. Запах ели. Обалденный. Мотивирует тебя на счастливую жизнь. Ведь в таких местах ты, мне кажется, заряжаешься энергией на последующие дни твоей жизни, да, можно сказать. Обалденно. Просто без слов. Идешь, круто. Есть такие красивые места, что, не знаю, забываешь о своих проблемах, о той жизни, которая находится в городе. Просто забываешься, идешь и наслаждаешься таким прекрасным видом нашей дикой природы Казахстана. Какие тут натоптанные тропы до водопада. Здесь немало туристов прошло эту тропу. Так что эта тропа у нас проверенная. Кто сюда приедет, не бойтесь, что здесь водятся какие-то дикие медведи. Они, может, и водятся, но, по крайней мере, по этой тропе они не ходят, потому что знают, что здесь туристы заполнили эту местность. Офигенная сосна здесь, смотрите, какая прекрасная, великолепная. Какая тропа здесь аккуратненькая, такая тоненькая, опасная. С одной стороны гора, с другой стороны обрыв, опасная. Алексей, как тебе? все прекрасно. Прекрасная дорога, да? На водопад. Просто понюхайте ее. Потрите еще. Обалденно. Кайф. Осторожно. Опасная дорога здесь. Добрались до маленького водопада. Обязательно всем надо сфотаться здесь. Это традиция, наверное, такая. Такие красивые кадры. Твоя задача офигенно. О, Серега просит уже сфотаться. Ну и дыра. И какой дурак поселился здесь? Я. Это мой дом. О, какая прелесть! Просто чудо! У тебя тонкий вкус. Это не безликая массовая застройка. Идти прямо по самому водопаду, по реке, по такой скалистой, каменистой, опасной речке. Как тебе, Серега? Вообще заебись. Мощный маршрут, да? Конечно. Сложный. Но мы не сдаемся. Главная осторожность. Ребята, главная осторожность. Не повредить себя, не повредить своих родных и близких. Давай, Серега, умойся холодной водичкой. Идите вперед. Ух ты, что это такое?
Что это такое у тебя в руках? Гусеница. Гусеница? Ох, какая красивая. Ну-ка давай папе в рот засунь ее. Зачем? Ух, какая красивая сосна. Или ель. Что это за дерево? Тропинка все идет дальше и дальше. Мы еще пока не дошли до самого водопада. Еще идти, наверное, далеко. Наша группа скрылась впереди. Мы с Серегой идем. Не спеша, потихонечку поднимаемся. Да. Дорога, конечно, здесь не для слабаков. Опасная, крутая и кайфовая. Да, ребята, мы сделали это. Мы дошли до самой верхушки водопада. За мной такая красота. Мы это сделали. Невероятная, непередаваемая красота. Мне кажется, надо каждому сходить сюда, на этот водопад, и посмотреть на эти красоты своими глазами. Все, мы достигли самой-самой верхушки, самого крайнего края этого красивейшего, величайшего водопада в этих горах. Че, пацаны, как? Ребята, ну вы посмотрите на эту красоту, на этот пейзаж, ты посмотри на него, ты посмотри, ну откуда такая красота у нас берется? Я не знаю. А ты знаешь, да? Я тоже не знаю. Сейчас будем спускаться по такому крутому склону. Аккуратненько. Аккуратно, главное не соскользнуть, не улететь в эту пропасть. Жить, как говорится, хорошо. А хорошо жить еще лучше. Точно. Столько лет мне без вас жить не стоит, но хоть где на красивой земле столько лет мне без вас жить не стоит. Ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплее. Еще не все разрешено, еще не все решено. Еще не все погасли краски, еще не жаль огня. И Бог хранит меня. Обиды сотни лет, и день и ночь вращается карусель земля.
мире все ветры возвращаются на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Он придет, он нежный, ласковый, ветер перемен. И жена не уйдет к другому, если у вас нет жены, нету жены. Если у вас нет собаки, ее не отравит сосед, и жена вам не будет драки. Если у вас друга нет, оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь, иметь или не иметь. Если у вас нет тети, то вам ее не потерять. И если вы не живете, то вам и не умирать, не умирать. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь, иметь или не иметь. Спрашивать купе курящие про мои прошлые и настоящие. Навру с 3 короба, пусть удивляются. С кем распрощалась я, с кем распрощалась я, с кем распрощалась я, с кем распрощалась я, вас не касается. Эти жить, бедняжечки, найдет на станции и распрощается. Вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется, а он останется. Пусть до сон стороной прошла. Сердцу очень жаль, что случилось так. Носит осень вдаль, журавлей косяк, опустил ветрам грусть, печаль родам. Не вернется вновь это лето к нам, не вернется вновь, не вернется вновь, не вернется вновь это лето к нам. Ты моей не смогла сберечь, поросло травой место наших встреч, поросло травой, поросло травой, поросло травой место наших встреч. Горсть тепла после долгой зимы донесем 5 минут до утра. Доживет наше море вины, поглощает время дыра. Это все, что останется после меня. Это все, возьму я с собой, и печаль
белой стене, окольцованной черной луной. Нарисуй что-нибудь на окне и шепни нам, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Всем доброе утро, друзья. Сегодня воскресенье, воскресное утро. Мы в горах находимся. Все отлично. Вчера суперский день был, блин, круто. Костер, шашлык. Офигенно отдохнули. Красивая природа. Вон Алексей пришел. Ну ты же попал в кадр, что ты ехал? Блин. Раз уже начал. Че, как, нормально? Классно выспался? Угу. Офигенно. Я замерз в палатке. 4 А. часа ночи ушел в домик. Нифига себе. Ты меня бросил. Мы с Никитой и с Серегой в домике спали. Короче, офигенно. Вчера еще ночью с Никитой ходили в баню, попарились, затопили ее, не поленились, попарились, помылись. Офигенно было. Ну все, выходные прошли. Теперь завтра уже начинается рабочая неделя. Снова в бой, снова будовые, бля, будни труднее. Как? Как оно, бля? Будни труднее. Как? Труднее. Будовые трудные. Как? Будовые трудные. Снова будовые труднее. Серега пришел, блядь, сволочь. Храпел. Я там не доспал. Я замерз и ушел в дом. Он идет. Красавчик. Как дела? Мазал. Блядь, да, частично. И у меня где-то зажигалка есть. Все, друзья, мы отправляемся домой. Нас ждет очень высокий подъем. Крутой, каменистый, опасный. Выходные прошли супер, здорово. Отдохнули. Только ноги болят, вчера ходили на водопад. Ноги забились, и сейчас это тяжело подниматься. Ну, посмотрите просто на этот вид. Обалдеть. Как красиво. Хочется снимать и снимать. Глаза посмотрят, не устаю, не устаю. Смотрите. Все, друзья, всем пока. Это были суперские выходные. До новых встреч. Смотри, Хафиз, что, как тебе? Как ты вот оцениваешь эту природу? Своими словами, вот. 10 из 10, смело. 10 Такая красота только у нас в Алматинской области. В Жетысуйском крае мы имеем такую красивую природу. Поэтому, друзья, кто имеет возможность, приезжайте сюда, наслаждайтесь, отдыхайте, релаксируйте. И этим все сказано, да?